Всем привет, ребята, с вами я, Леха. Сегодня мы едем в лес. Вот наша провизия. Забыл одну вещь взять, очень важную. Встретимся уже там. Всем привет, ребята. Я приехал в лес. Лес живописный. Холмы какие-то разные. Деревья высокие достаточно. Весь ветер дует, конечно. Не знаю, насколько хорошо будет меня слышно, но постараюсь говорить погромче. Вот я люблю быть в лесе. А ну-ка, что это за ямка такая странная? Ямка, а в ямке провод. Очень прикольно. Ребята, смотрите, какой мох. Вот так мне нравится макросъемка. Тут он на листках какие-то штукенции. Я вот не знаю, лес это очень интересное место. Кому нравится в лесу, ставьте огромный палец вверх. У нас сейчас на дворе осень, все такое желтое, красивезное. Погнали туда. Еще на тот холм сходим. Ветер дует, конечно. Не сильно это по приколу нам. Паучки разные бегают здесь. Это еще прикольный. О, а здесь какая-то траншея вообще. Какая большая яма. О, смотрите. Какой-то провалья. Кто-то нам сделал ловушку, ребят. Ой, фу, как солнце слепит. Ненавижу. Го, больше в тенек, чтобы нам солнце не мешало видос снимать. Обратно на наш холмик поднимаемся. Приехал я сюда в лес с семьей. Но они как-то не особо хотят мой видос сниматься. О, тропинка. Погнали по тропинке, сходим чуть-чуть. Так, здесь яма возле нее мы уже были. Такс. Что бы такого придумать в этом лесу? Даже не знаю. Что бы такого придумать? Смотрите, вот тут классно. Вот, кто знает, что вот это на листках такое? Пишите в комментиках. Паучок, здрасте, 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 здрасте. Еще раз повторюсь. Осень, листья падают. Все так красиво. Но все это такое старое. Что ломается с удара ноги? Лоу. Что дерево с тобой случилось? Погнали вон в ту сторону. Вот тут пройдем. Ну, ребята, ну реально, смотрите, какие листки. Это просто не листок, это красотень какая-то. Ну, хотя это вы еще не видели дикий виноград. Он вообще красный. Еще раз на лес посмотрите. Он мне так нравится. Погнали туда. Да ломайся. О, сломалась. Меч себе взял. О, какой я большой. Левой рукой не сильно удобно бить. Сейчас возьму камеру в левую.
Меч просрал. А это что за пенек такой? Кто-то его конкретно пожрал. Что вам еще тут показать в этом лесу? Я в этом лесу еще сам никогда не был. Так что все надо изучать. Я вот реально люблю леса. Просто из-за того, что они красивые. Ну, еще из-за того, что можно кострик попалить, сосиски жарить. Это я тоже люблю. Паучок опять. Смотрите. Паучков много, мурашек разнообразных. Вообще тут столько живности. Надеюсь, змеюк здесь нету. То еще за жопу нас укусит. Ну как же тут красиво, блин, ребята. Я вот хожу и не могу налюбоваться вот этим вот лесом. Вот, чисто настоящим лесом. Вон наша стоянка уже. Ой, ветерок дует. Сейчас, секунду. Опа, вот так. Подождем, пока передует. Пусть дует, дует. Это водоросли с земли. Водоросли. Сказано вообще на быван. Сезам, закройся. Ого. Ну сколько же оно старое, что вот так вырываться. И вот это как вроде, если бы сейчас еще вечер был. Шо? Зовут семья меня уже. Тогда встретимся позже. Всем привет. Я спускаюсь вниз. Сестра, привет. Ну, в общем, погнали дальше. Может, ты с мамой пойдешь? Потом с мамой идет. Ну, погнали. Давайте. Тут вообще какая-то западина. Сейчас ближе подойду. Вон вообще она куда-то пошла туда далеко. Но мы сейчас спускаемся вниз. Нам бабушка сказала, что там есть какие-то опята, а грибы маленькие. Ветерок дует, конечно. Не люблю ветерок, когда он на видосах. Ну что поделать. Блин, как же тут красиво. Я поражаюсь. Все, наша машина едет. Сейчас с дороги отходим. Вон на пенек залезем. А, смотрите, какой пенек роскошный. Опача. Опа. Ну, смотрите, блин, как же тут красиво. Тучки плавают разнообразные. Машина наша поехала. Деревья шатаются. Вообще красиво. Да, остановимся мы здесь. Пошлите еще. О, смотрите. Хоть и не опята, но грибы. Все-таки же грибы. Пошлите еще ближе сходим к нашему так званому каньону. О, смотрите, насколько он классный. Какие-то деревья здесь. Смотрите, как деревья растут. И тупо на схиле. Вот, с той стороны слышны типа звуки, кто-то дрова ломает. Я не знаю. Ну, конечно, это ж лес, мы тут не одни. Блин, как вот мне не нравится. Солнышко. Солнышко, скажи привет. О, прикольно, на камере настроилась. И тут грибы растут, ребят.
Плохо, что не опята. Ну, грибы ж все равно. Так что мы свое дело сделали. Давайте туда что-то копье. О, кисть дрынь нашел. Вот это я меткий. Смотрите, где она повисла. О, висит, телепается. Сейчас уже будем дрова добывать, костер делать. Я, возможно, шалаш себе построю. О, смотрите, смотрите. Унитаз. Добро пожаловать в унитаз. Он. Нравится видос? Не забывай про лайк. Конечно. Я ж не зря работаю. Хожу по этому лесу. Вон, смотрите, что на той стороне. Какая-то зеленая полянка. Вон, смотрите. Также пишите в комментиках, чего бы вы хотели на моем канале. А вон там вообще еще какой-то горб вдалеке. Я сейчас тоже по схему иду. Как вам, ребята, лес? Пишите в комментах. Что бы еще такого вам порассказывать? Да, будут у меня выходить видосы по играм, таким как Modern Strike, идет триггер. Это два шутера таких. Идет триггер, это про зомбарей. А Modern Strike это просто шутер-стрелялка такая. Листья падают. Прикольно здесь в лесу. Ну окей, давай. Вон, смотрите, какая-то конструкция там на той стороне. Хтось із палок щось набудував. Видите? Ладно, давайте. Я скоро вернусь. Раз, два, три. Хаюшки, я вернулся. Сейчас я иду за дровами. Надо найти больших дров. Знаю вы. Ну вот. Что-то типа такого надо нам находить. Вот такого вот говна. Я не знаю. Может пошли что-то найдем. Вот, например, вот это вот. Ну пошли еще вниз сходим. Если что, на обратном пути заберем. Тут такой схил. Нифига. Столько бревен, это капец. Но я их, наверное, не допру вместе с камерой. Смотрите, какой пень пустой. Ладно. Да. Я уже говорил, лес у нас возле трассы. Машины хорошо слышно. И ветер тоже. Смотрите, какие деревья, лол. У меня осталось зарядки полчаса на камере. Так что блок у нас будет не сильно длинный. Вот здесь вижу бревна какие-то. Давайте возьмем какой-нибудь из этих бревешек. Сломал кору, пока шел. Да нет, здесь, наверное, все мокрые. Да. У нас осень, дожди идут. Все мокрое. Надо искать сухие бревна. Это тоже мокрое.
Вот какой-то еще лежит. О, вот это вот как раз сухое, вот видите? Или пальцами, или губами можно. Погнали. Тащим бревно за собой. И пытаемся забраться на горку. Я такое бревном дорогу просекаю. Опа, чуть не впал. Буду передом идти. Ладно, ребята, я думаю, сейчас принесем это бревно в лагерь, а потом будем жарить сосисочки на костре. Давайте, ребят, пока. До скорых встреч. А я не шмякну твоей... Куди ти роздівся до Нет, гола? куда ты мне на голову его суешь? Забери свою эту шкурку. Кому холодно? Мне жарко. Тостер. Да завтра мало тостер. Это как? На огне не жарь, жарь на углях. На огне больше гня. Больше. Такое, ну ничего, чтобы не смогло съесть. Ну, я вот так. Меня хлебом накормить, пока сосиски будут с картошкой. Спасибо. А, ну потом сосисок меньше. Я яблоками, ты хлебом. Вам папа будет сосисками. Мама картошка. А я же не помню, чем. А я же фотками. Где-нибудь хотя бы на сидушку или Чтобы пропустил на него. в багажнике что-нибудь положить на него. Я его чуть не выкинул, например, когда стол вытягивал. В последний момент заметил. Зачем ты его выкинул? Потому что он там в хламе лежал, а я вытягивал стол из хлама. Там не хлам, тут все хорошо. Так Кузьменко, що він на булочку кладе вафельку і їсть бутерброд. З чаєм п'є. А я Останется там между Марьяной и чорний хліб, а я чорний хліб із цим самим. із яблуком. Бабушку в кадр возьмите. А бабушка не обов'язково. Бабушка. Ну да. Я вытянула, у меня уже колено подварили. Машина чи що буксує десь? Страха. Буксує. Все, ребята, я с вами прощаюсь. Давайте, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Если вам, конечно, он нравится. Так, ну, в общем, если вам понравился этот лес, пишите комментики, что мне сделать в следующем видео. Посмотрите еще раз на этот лес. Он такой топовый. Просто словами не могу передать. Окей, ребята, буду заканчивать. Досматривайте видео дальше. Там будут фотки отсюда. Посмотрите. Может быть, скачаете. Я оставлю ссылочку на скачивание этих фоток. Хорошо, пока всем.